как есть В одевании по цене. Цена на первые и четвертые классы сарафанов от 130 гривен до 220 гривен. Значит, вы видите со сцены три равных сарафана. И что здесь ближе, скажет, что они одинаковые. Они равные по составу ткани. Вот этот один сарафанчик будет стоить 139, второй сарафанчик будет стоить 160, и третий, который с полушерстью, будет стоить как Значит, э, полушерсть продается на территории Украины приблизительно от 18 до 22% от общих объемов продаж. Когда приходят родители жарко, Одевает шерстяной сарафан или что-то шерстяное, она кусается ребенок, мне неудобно, не жарко и выбирает что-то другое, то, что более приятно телу. Более приятно к телу там, где смешанные ткани, Есть, допустим, вискоза, натуральные волокна и э, волокна не натуральные. Так, по жакетикам. Значит, э, любые жакеты, любые жакеты, выходили выходи сюда. Значит, а, жакета на маленьких от 180 гривен до 250 гривен. Это жакета. Девочка, которая рядом со мной. Девочка, которая рядом со мной. Девочка, которая в синей форме выйти, пожалуйста. Синий сюда, давайте. Значит, это четверки. Четверка состоит. Жакет, жилетка, юбочка и брюки. Четыре предмета. Цена четырех предметов 450 гривен если ткань, значит, если ткань, допустим, вот такого плана, это более дорогая ткань, цена будет 650. Значит, повторюсь, этот ткань шьется под заказ, мы собираем деньги, этот ткань шьется под заказ, мы собираем деньги, все остальные школьные формы, модели, мы, они есть в наличии, мы деньги на них не собираем. Это принципиально, как мы работаем. Так, давай, чтобы вы не упали, пусть писты. И пройдите между рядами, пускай на значит, Посмотрите, раз, два, ほんまほんま。